пришла посоветоваться и записаться на прием к кардиологу и неврологу. Любовь Солдатова больше 10 лет прислушивается к своему сердцу. За это время она перенесла 2 инфаркта, кровоток в ее сосудах поддерживают 7 стентов. Уже тогда она поняла, без соцпакета не выдержит ни сердце, ни кошелек. Если бы я не получала этот соцпакет, я бы тратила более 2000. Но однако мне это заменяют, этим соцпакетом, эти деньги. Для меня, как для пенсионерки, это было бы все трудно, безусловно. Но еще плюс ко всему я каждые 3 года получаю санаторное лечение. К 20-й Казанской поликлинике прикреплены 98 тысяч пациентов. Из них 6600 имеют право на федеральную льготу, и лишь треть ее выбирают. Пришел пациент, у которого хроническое заболевание почек, выявленное на поздней стадии, и сахарный диабет, то есть пациенту сразу понадобились и инсулины, которые дорогостоящими выходят в месяц, и кетостерилы, препараты дорогостоящие. И пациенту пришлось покупать это за свой счет, потому что он являлся отказником от набора социальных услуг. В Татарстане 320 тысяч человек имеют право на соцпакет. Из них уже 61% отказались от него в пользу денег. С прошлого года количество отказников у нас уменьшилось на 1,5%. Почти 5000 человек в республике имеют возможность в текущем году получать лекарственные препараты. Независимо от того, какой диагноз, какая группа инвалидности у пациентов имеется, а инвалиды – это более 90% всех участников программы, пациент может получить лекарство на любую сумму. Больше всего отказников в Кукмарском, Бугульминском, Зеленодольском, Бавлинском и Дрожжановском районах. Вместо соцпакета им каждый месяц перечисляют 1300 рублей. По словам медиков, пациенты часто обращаются с просьбой вернуть лекарственное обеспечение. Однако сделать это можно только через год. Меня удивляет, почему пациенты отказываются, потому что вот просто представьте, насколько это комфортно не задумываться поиском, не озабочиваться поиском препаратов, не обзванивать аптеки, не искать их, да, просто ты раз в месяц или раз в 3 месяца появляешься в поликлинике, получаешь рецепты, и ты обеспечен препаратом. Последний день подачи заявления – 30 сентября. Однако, если пациент уже ранее выбрал соцпакет или денежную компенсацию, заново писать заявление не нужно, оно продолжит действовать. Алия Хайрудинова, Лейсан Саитова, ТНВ, Казань.